ударная дробь. Болеро. Вот, значит, мы можем ее играть двумя способами. В сильную долю и в слабую долю. Значит, в сильную долю, ну, допустим, на 4. Я ее играю в сильную долю с правой руки. Почему так? Потому что right-left, аппликация идет, аппликатура, и дальше последний удар идет левой рукой, правой я смогу снова зайти либо на хай-хет, либо на тарелку right. Если играю к доле, то играю с левой руки. Получается 4 и. Раз, два, три, четыре. То есть интерпретация очень простая. В долю, то есть в 4, нужно в че попасть. Раз, два, три. С правой руки, right-left. И к доле, то есть мы играем на 4 и с левой руки. Раз, два, три, четыре, раз. Это один из вариантов ее, так скажем, использования. Также можно разбить в долю, поиграть брейки вокруг сета. Раз, два, три, четыре. Получается, можно играть в каждый сет, точнее в каждую точку, в каждый барабан. Также в долю, либо играть на две точки. Причем я играю сейчас два варианта. Играю с правой и с левой руки. Когда играю с левой, я возвращаюсь к малому барабану. По часовой играем с правой руки, в обратную сторону, с левой руки. Почему именно так? Потому что если мы играем с правой руки, у нас получается кроссовер против часовой стрелки. Поэтому... Далее какая история? Далее мы играем, вовлекаем в игру бас-барабан. То есть можно поиграть двойку, кик-кик и right-left, например. Важно соблюдать именно ритмику, чтобы она была такая же. И сейчас я сыграл брейк интерпретации между вариантами. 4 удара в малый. В 4 удара разбитые на том-томы 2 плюс 2. Здесь то же самое. И завершаю бас-барабан, кик-кик, right-left. Получается такое исполнение. Албовый такой вариант. Чисто прям хард-рок 60-х, 70-х. Излюбленный прием всех старых рокеров, олдскульщиков. Потом в обратную сторону реверс. Получается правая, левая, правая, кик. Кик, правая, левая, правая. В обратном направлении. Объединяем их, получается. То есть такой вариант. Дальше можно интерпретировать двойку. Играть, например, кик-кик, left-right. Right.
должны быть хорошие двойки в правой руке и в правой ноге. Они играют стеково. Здесь я играю то же самое. Опять же их интерпретации.